Настоящим прорывом становится выпуск 165-литрового компрессионного холодильника ZIS Москва. За образец была взята американская модель компании Electro General. Удивительно прочный, стильной, обтекаемой формы, он занимает свое место на пока еще немногочисленных советских кухнях. Его главный недостаток – обратная сторона повышенной прочности, большая материалоемкость. Практически ручка 1 к 1 вот со сталинских вот этих лимузинов ЗИС-110. Вот так вот добираемся, ребят. Едем за ЗИЛ Москвой, в какую-то деревню. Вот по такой дорожке. Так добываем холодильнички. А вы потом говорите, почему так дорого. Потому что вот, чтобы достать запчасти на редкие экземпляры, приходится и по оффроуду покататься. Деревяшка. Что-то это зря, по-моему, поехал сюда на легковушке. Сзади нас смотрел вахту. Какие на газете? Что за легковушка-то? Да там вообще Kia Ceed, это мелкая, блядь. Посмотри на него, там вахту вообще. Я что за мусор? Срезал, решил пробочку, блядь. Вот такие вот люди есть хорошие. Контент только на канале Питерский Газелист. Такого вы больше не увидите. Кто еще за холодильником, за гнилым поедет? Только на канале. А по такому броду, дай-ка засниму колеса. Иджу какой-то или что-то. Какие ситы? Да, то есть, сейчас смотри, что будет контент. Там нарежем. ну, на камушек будешь заезжать или правее возьмешь? Лучше по камушку проехать, да? Лучше вот так вот проехать. Ёбаный в рот, нихуя, слышь там? Вообще провалилось нахуй. Да что На хек стало. не, что лучше-то как бы сделать? Пробки поставить часик, либо по такому ездить. Ну, ладно, Хорошо, что газель... будем знать. Не, газель-то хоть высокая еще, да? Захвачена. Победа. Так, вот, братва, приехали, 20-й дом, отсюда будем забирать. И гаражики есть, если что, попросим скрыть. Может, там какая-нибудь машинка стоит, ретро. Сейчас пойдем. Ага, прикольно. Так, можно это? Вот я говорю, возьмите вот это, как упор сделайте, и вам будет проще. Мы сейчас вот так раз вот сюда. Сейчас попробуем. До сюда и поднимем. До Серьезно, сюда. да? Да. Давай, прикудымок. Сейчас я здесь камеру поставлю. А, вот здесь вам тяжело будет пройти. Так ты уже возьмем. Может, разберете шифер, вы не сможете здесь, мне кажется, пройти. Пойдем, пройдем. Да не, нормально. Повыше не подымем. Так, вот так возьмем ее сразу. Конечно. Под гроб. Ты здоровый. Ты в деревне. Ты не раздеваешься. Вот такое. Все. Ну, вот такой вот вытащили с такого дома. Вот такой вот ЗИЛ Москва, 50 какого-нибудь года. Какого он года-то? Нету шильдок, пока не вижу. Здесь все целое. Замочки, все дела. Может, даже работает. Даже не может быть, а стопудово. Ну, в общем, вот. Как тебе? Нормально аппарат? Ну, бачок просто. Давай на этот бок.
Много снега. Или воды столько лилось. Смотри, проходит. Нормально, нормально. Да, так устанавливать. Падает и все. Компрессор как новый. Сквозной, наверное. Ну все, затащили. При свете дня посмотрим. Вон, смотрите, вот это все оригинально, даже не откручивалось. Это заводская. Воняет чуть-чуть плесенью. Короче, охрененный аппарат. Вот такой вот красавчик. Кстати, на 220 походу сделан, переделан уже. Сейчас, может, более современный чуть-чуть. Так, ребят, едем в сторону гаражика нашего. Вон, смотрите, все прочистили сзади. Сейчас пойдет колонна. Всех выгоняют. Короче, мы проехали, перекрыли весь КАТ полностью. Где-то 5 машин мы успели только. И все, и колонна пошла. Вот едут, душат. Что это? Прекращаю видеосъемку на газели. Вправо прижимаемся, документы готовим. Так, ну вот, значит, холодильничек наш. Сейчас попробуем его запустить ради интереса, что здесь. Подожди, а это что такое? А, вот у них, смотри. 3 это хуйни. Так, вот реле пусковое. Трубки вроде все на месте. Вот такой он гнилой весь. Сейчас попробуем подключить, если он не 127. Так, ну что? Так, первый запуск за 20 лет. Пиздец, он работает. Ну, что это было такое? Что-то заработал, короче, и вырубился. Вот эту технику делали. Что-то еще было, да, какой-то? Звук-то еще. Да? Теперь может закрыть надо, может как-то что-то нет. Да нет. Может на 127 все-то? Что ему дом есть? Ну нафиг меня заберет. Блять. Ладно, хуй с ним. Блять, слышал? Что-то щелкнул. Это вот, вертится. А, вон тут, блядь, что. Что это обзор? Хуйня это сгоревшая, блядь.
Видишь, он трясется. Может 127, наверное. Хуй. Ладно, хоть поработал на старый след. Наверное, свет. Там лампочки нет. Все отдельно, на свет, на это. Ну, короче, вот, простоял он 20 лет. Еще работает. Просто здесь, я думаю, что вот это все отгнило. Ну, короче, так он вроде рабочий. Рулюха ему не дает, блядь. Ладно, все. Так, ну что, в общем, мы разбираем. Это у нас получается радиоалюминий. Сейчас здесь начнем раскручивать. Там даже фреон есть. Начал хлюпать, да? Да. Хлюпает. 127 у нас нету. Ну да, он рабочий. Еще фреон надо выпустить. Кстати, холодненький он. Так быстро-то вряд ли он пойдет. Система есть. Так, ну чё? Надо оживлять. Да нет, в где он? комментариях. Надо ли оживлять? Продавать за 100 потом. Да не, у него, наверное, стопудово это 127. За 220 на розетке. Так, ну ладно. Так, ну что мне надо? Мне надо отвертки. Сатижи, блядь. Так, ну все, начинаем разбор. Сейчас я еще внутри засниму, блядь. Не заснял. Так, ну в общем, вот у нас что тут. Вот здесь у нас вот эта часть нижняя, я не знаю, оставим ее или нет. А если там тоже... Ну если что, это ладно, за нее все равно копейки дадут, пока полежит. Вот полочки дефицитные. Что у нас здесь пластик хороший. Вот эти все нержавейка на месте. Вон фреон качает нормально. Но очень гнилой. Вот это оставим все, крышечки. Вот это вот все работает. Так-то аппарат нормальный. Вон эти пимпочки как на зеле. Все, кстати, откручивается. Хороший был аппарат, если бы он не это самое, не простоял 20 лет в сыром доме. Ладно, все, начинаем разбор. Вот идет процесс разбора. Значит, вот это у нас алюминий, трубки медь. Вот у нас это рама для мотора. Вату убрали отсюда. Все ценное складываем, пружины. Здесь сейчас разбираем охладитель. Как тебе аппаратик? Нормально. Вот 4 болта там получается. Реле забрали все. Вот, начинаем. Сейчас до двери дойдем. Будем это самое снимать. Вот замок еще такой вот был. Вот пока не увидим. Так, ну все, вот мы разобрали. Это у нас алюминий, медь тут есть кусок, рама железная. Это железо, все железо. Вот он такой гнилой был. Восстанавливать нету его смысла, так что
на запчасти, будем другой собирать. Сейчас едем металлоприемочку. Опа. Так вот, подъезжаем к нашей разборочке любимой. И к металлоприемочке тоже любимой. Поворачиваюсь. Посмотрим, сколько нам дадут денежек. Блять, это тоже сюда не. Сюда заехал. Или что, или руками его нахуй закинь. Да руками, конечно. Диски хорошие, да? Может, толк сделаешь? Да, не маленький. Главное, пиленные все. Так сделай табуретку тогда. Блять, а вот это здоровый, кстати. Слышь? Пошел нахуй. Ну что, колбаски хочешь? Ну, смотрите. Тесочки выкинули. Классные, тяжелые, мощные. Работают. Только нет. Вон моторчик. Тележки. Что тут только нет. Вилка не царская. Нет. Сеточки всякие. Ключи. Цепь. Вот диски. Я так и не понял, что это такое за моторчик какой-то. Проволока колючая. Моток целый. Тоже денег стоит. Короче, тут что только нет. Хоть такой томагавк. Все, в общем, сдали мы холодильничек. Значит, вот цепи еще набрали. Значит, холодильник вышел, еще осталось с него охладитель алюминиевый. Там еще куча всего. Алюминий весь оставили. И, значит, сколько? 750 рублей получилось. Вот, значит, взяли цепи еще пачку тут. Утюжок царский. Все, да, вроде больше. А, это что там? Еще миску взял. Потом покажу. В общем, вот так вот съездили. Так что все, давайте, всем пока.